Всем привет! В этом видео я сделаю простейшую чертилку. Не у всех есть вот такие чертилки. Можно сделать чертилочки из другого металла. Такие чертилки я уже использовал. Можно сделать из обычного самореза. Длина самореза 120 мм. Для ручки я буду использовать деревянный отрезочек. 25 на 20, можно и 20 на 20, и длина почти 90 миллиметров. Дальше обработаю ручку. Чертит очень хорошо. Отлично. Острие не затупилось. Чертит очень хорошо. Даже если вы ее потеряете, то ее, конечно же, будет не так жалко. Можно будет восстановить. Вот такое применение самореза. Вот так можно легко, буквально за 10 минут, сделать себе чертилку и работать. Вот такое нестандартное применение самореза. Очень удобно. Всегда под рукой есть саморезы. Даже если потеряли чертилку, заточили ее, сделали ручку, и можно работать. Понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и не пропустите следующее видео. До новых встреч, пока.